скажите, что заслужили маску. Muchas jevas buenas por allá. Váyase antes. ¿Quién se va a enterar? ¿Y si nos pillan? No nos pillarán. Confía en mí. Ok, vámonos. Epa, deberíamos preguntarle a Eduardo si va a venir. ¿Estás loco? Está de patrulla ahora mismo. Ah, seguro que se encuentra una forma de librarse de ella. Tú, amigo, no das más que problemas. ¿Qué? Hey, no sé cuándo toca divertirse. Confía en mí, con ese viejón en marcha. Puedes bajar tu luz. Я к трозу
огонь слева. Спускайся, не разводись. Нейтрализованы. Один прямо под вами. Обойдите его сверху. Мы все сделаем тихо. Забудь, мы должны отключить лифты. Нельзя дать ему сбежать. Главный банк в западном крыле. Идем на перекресток и отрубим аварийное. За мной. Quedan 2 meses. Отключены. Аварийные еще работают. Вас понял. Уменяемся через 5 минут. ¿Cuándo volverá la luz? No sé nada. ¿Los fuegos artificiales se ven más arrechos sin luz? Большая группа. Придется их удивить. ¡Эва! La cerveza se va a calentar si no vuelve la luz pronto. Слева. ¿Qué coño está pasando? ¡Por allá! ¡Por allá! ¡Allá están! ¡Que manden refuerzos! Надо отключить питание лифтов. Похоже, у нас гости. Вот они. Нужно обновление. Давай, выходи!
на водителя. Аналогично. Твою мать, его здесь нет. Кэш. Ему крышка. Он знал, что вы придете. Где Рорк? Где он? Не знаю. Никто не знает. Хэш! У вас 5 секунд, чтобы передать координаты Рорка. 4. Его здесь нет. 3. 2. Его местоположение там, в зашифрованном файле. Так, так, так. Это не ходячие мертвецы. Рорк! Я знал, что вы нападете на след. Ты пытался убить моего отца, скотина! Хэш! Сыновья Элиаса Уокера. Мальчикам поручили мужскую работу. Где ты, Рорк? Неважно, где я. Важно то, что 10 лет назад призраки бросили меня подыхать в этом городе. С этой ночи Элиас будет жить с пониманием того, что отправил родных сыновей на верную смерть. Это была ловушка. Идем! Операция под угрозой! Подождите по воздуху с 52-го этажа! Вас понял, Шерифа. Отправляю приказ утвердительной помощи к новому пункту сбора. Надо найти окно, прежде чем все это здание рухнет! Теперь валим нахрен.